На каналі місто в ефірі Рубрика Гість міста, доброго вечора. Сьогодні будемо говорити про такий вид залежності, як ігроманія та інтернет залежність. Я запросила в гості людину, яка вже з 98-го року лікує від таких недухів. Олександр Тимошенко, психолог, сьогодні наш гість. Доброго вечора вам. Як часто взагалі звертаються з такою проблемою, як ігроманія та інтернет залежність? З такою проблемою обращаються ну реже, ніж салка і наркозавісімості. Якщо взяти років п'ять назад, то Практически не обращались. Ну, были, может быть, отдельные звонки, спрашивали родителей, что делать. Но сейчас уже, скажем, немножко чаще стали обращаться, потому что эти виды зависимости, в отличие от алкогольной и наркотической, они э не так быстро приводят к таким реальным, болезненным, во-первых, физическим ощущениям. Все-таки человек, когда употребляет алкоголь, наркотик, это сильно ударяет по телу он чувствует неприятные ощущения и тело болит. А игровые зависимости, они в основном носят последствия финансовые. Ну, конечно, физиологические тоже. То, что если человек реально зависим от игры, он сутками просиживает там или, как они называют, в конторе, где ставят ставку, за компьютером, за интернетом. И, естественно, начинаются болезни позвоночника и позвоночника человек с питанием, у него нарушение питания. Но это, собственно, не так быстро развивается, чтобы как бы, тело сказало человеку, что уже плохо. В основном он получает удовольствие в виртуальном мире. И любая зависимость развивается на природной, природном желании человека получать удовольствие. Угу. Що таке ігроманія? Давайте спочатку про це, і коли просто захоплення грою переростає вже у залежність. Я скажу так, взагалі залежність, ігровая, наркотическая, любая зависимость, любовная зависимость, називається зависимостью, коли вона начинает разрушать жизнь человека. Тобто человек уже, ну как сказать, хочет, но не может отказаться. Угу. Вот это уже зависимость. Но еще есть одна проблема в зависимом э, поведении, что окружающие это видят, что жизнь рушится, а зависимые нет. Угу. Чем может есть, людина сама вот в таких выпадках? Два, есть два мнения. Одно мнение э, самих зависимых, что они могут остановиться. Но опыт показывает, что это могут сделать единицы, если брать... Ну, статистики таковой нет, четкой, научной, которая бы говорила. Но лично за 18 лет работы я могу сказать, что если 100 человек, ну, 2-3 смогли сами остановиться, то это не говорит о том, что зависимость можно преодолеть самому. Это скорее исключение, чем правило. Поэтому человеку нужна реально помощь специалиста, Родители это отдельная тема, потому что часто родители просто способствуют э, зависимости, отдают долги, покрывают какие-то проблемы. Поэтому боль, больше людей все-таки не в состоянии остановиться самим. Потому что э, вот есть, может кто из зрителей знает, известный эксперимент с детьми. Значит, э, сажали детей, кажется, 5-6-летнего возраста, перед ними стали тарелочку с зефиром. И говорили, 15 минут подожди, мы принесем две зефирины. И вот из 10 детей только двое устояли. И то те, которые чем-то реально отвлекались. Один мальчик вообще не смотрел на стол. И это доказывает то, что тяга к удовольствию, это на биологическом уровне, пересиливает наши любые мысленные желания. Это вот эта зависимость, когда человек уже, я бы сказал так,

Зависимый человек э, начинает манипулировать родственниками, у него нарушается система ценностей, то есть такие понятия, как, как совесть, жалость, э, чувство стыда практически отсутствуют. А у родителей э, страх э, перед опасностью, которая грозит ребенку, настолько силен, что любые рациональные доводы о том, что не отдавайте долги. Э, не пускайте домой, если он там из дома вынес полдома. Они, как правило, не работают. И э э родителям тоже, как и зависимому, как у нас в нашей области говорят, нужно дойти до своего дна. То есть дойти до ощущения, что другого выхода нет. И зависимый человек пока я бы так сказал, степень боли от его пристрастия не будет настолько велика, что у него включатся механизмы самоспасения. Как правило, ну, как мы говорим, но резиновая, к сожалению. Если для кого-то там, попадание в милицию одно, или там его избили, или он проиграл большое количество денег, или он вообще уже не может выйти из дома, прилип к компьютеру настолько больно, что он бросит, то, как правило, вот я говорю, дно резиновое, люди идут до таких ситуаций, когда вообще теряют интерес к жизни. Вот один случай, давно мне мама звонила, сын, компьютерная зависимость, его выгнали со школы. Он, он только сидит возле компьютера. Мама его как хочет кормит. От утра начин... он стал утром чашка кофе, компьютер и лег два ночи и так сутками. И есть исследование я читал, что через два года зависимости компьютерный интернет это не важно, это вопрос поражение мозгу похоже на героиновые. Фактически, что есть зависимость, это получение удовольствия. И еще пока никто не знает, почему вот именно от этого объекта человек получает удовольствие. С алкоголем, наркотиком, где-то понятно, да, это угу. химические вещества, они непосредственно влияют на, химический, на, ну, на химию нашего организма. А вот почему именно эта игра? Ну, можно, в принципе, можно сказать. Если, допустим, человек тяготеет к играм, где насилие. Наверное, у него внутренняя агрессия очень угу. сильная. Он так реализует. Если человек, те, человек, человек тяготеет к играм стратегии, где-то ну, надо думать, скорее всего, он не хочет или не видит реализации в реальности этого. Потому что почему я могу тоже четко сказать, много лет назад я тоже, можно сказать, присел на игру казаки. вот Когда у меня была много работы, то у меня отходил интерес к игре. Я потом сам проанализировал, понял, что это компенсация активности, поэтому я просто начал активнее работать в перерыве. Ну, я это понимаю, а люди то не понимают. Да, себя я осознал, да, да, я увидел, что, ну, действительно, что вот стоит сесть, все. И я, я сидел и думал, вот я вроде психолог помогаю людям, тогда в основном была наркотическая, алкогольная зависимость. То есть это фактически погоня за удовольствием. Когда человек сидит за игрой, за компьютером, у него выделяется вещество, в основном, дофамин, который отвечает, его называют гормоном удовольствия. И тут, видите, тут сплетается физиология и психология. Чи можно насильно людину отрывать от компьютера, если, например, справ... конечно, ситуация можно. в родине, например? Конечно, можно оторвать и насильно, можно приковать наручниками к батарее, все можно. Но это не даст никакого результата, так? нет. Вот есть опять-таки, как обнаружили зону удовольствия в мозгу у людей. С крысами делали эксперимент, ну вы знаете, это, это известное, давно это было. И потом решили испытать, насколько тяга к удовольствию, больше тяги к жизни. И вот было две педальки, нажал на одну педальку, она получала еду, нажал на другую, получала импульс в зону удовольствия, и крысы жали ее до смерти. Так же и люди. Поэтому просто вот сказать человека уговорить бросить зависимость это ничего не сказать это комплекс это может стать вот идти отдельной передачи расскажу как идет процесс как мы говорим, выздоровление, то есть отхода от зависимости. Это целый процесс, очень болезненный для человека, потому что ну вот, зрители могут представить себе любимую еду, у каждого из них она есть, я думаю. Вот представьте себе, що вас відтягують їди, вона плохая. Ви ж розумієте, що є в її вам приємно. І робота отрицание отрицанням механізму, і отрицання проблеми. Це той механізм. Давайте про інтернет залежність поговоримо. З точки зору, по-перше, що це таке, і цікавить, з точки зору психолога, чи нормальна ситуація, яку от зараз ми спостерігаємо в транспорті, скрізь люди, грубо кажучи, залипають в екран. Живут, можно сказать, в соцсетях. Патя, интернет-зависимость опять от чего? Человек может сидеть в интернете в каких-то информационных сайтах, просто тупо читать сутками что-то. Новое то, Но вы не -то. Да, есть. Да, кто-то новости, угу. кто-то сидит в общении, в сетях, в соцсетях. Угу. Поэтому здесь вот просто сказать интернет-зависимость, тут нужно разделять. И опять, если мы, давайте, если мы скажем, в общем, интернет-зависимость то трудно определить, в чем корень проблемы. Если мы скажем конкретно, угу. человек сидит, допустим, знание набирается, да? Ну, это нормально. Я знаний там набираюсь. Но вопрос, если он сидит сутками и при этом не реализует знания, вот это, наверное, уже зависимость. То есть он просто набивает свой мозг информацией. Если человек си сидит в интернете, в новостях следит как происходит мир, то вопрос, как он следит за новостями в своей жизни. У него новостей нет. То есть это какая-то компенсация, можно сказать? Да, любая зависимость – это компенсация. И в работе с зависимым человеком одна из задач специалиста именно вместе с человеком, не просто специалистом, если там сказать, вот ты компенсируешь какую-то свою там, недостаток, это ну и что? Добраться вместе с человеком и понять, что значит, нужна другая какая-то компенсация. А если ты сидишь в интернете, то создается иллюзия компенсации. Да? Тут вот все знаешь, ты можешь залезть, посмотреть. А вот реализуй свои знания. Вот построй все, что ты там построил. Вторая интернет-зависимость ⁇ это социальные сети. Мне так повезло, что когда они появились, я помню в одноклассниках тоже как-то. А потом чувствую, что это, вот, иду на работу, думаю о том, как я приду, буду туда, залезу. Работаю, и, и это уже признак зависимости. Это уже затягивает. Да. То есть, когда идет одержимость мыслями о предмете зависимости, я это в себе определил, посмотрел. Э, ну, понятно, меня не тянет просто там разговаривать, мне интересны темы. О жизни там, о всем остальном. Я все, я убрал лишнее, я посмотрел, с кем мне реально интересно общаться, сократил, значит, круг общения до минимума, и сейчас и, и все оно прошло, то есть, ну, а сейчас, допустим, я использую интернет, фейсбук для того, чтобы ну, там свои творческие какие-то, тоже занимаюсь творчеством разным, и просто интересно показать людям, Реализоваться, я же это прекрасно понимаю. Мне интересно отойти от работы, потому что все время сутками думать о том горе, которое каждый день слышу, ну, оно тоже влияет и на меня. Поэтому я Facebook использую для творческих, творческого общения. У меня четко есть время, и я понимаю, зачем я это делаю. А зависимый он, он как бы понимает, зачем он это делает, но он не понимает, что это рушит его жизнь. То есть мотив немножко не тот. Поэтому вот я тоже вижу, ездят люди в автобусе, все сидят в этих в переписках. А если спросить конкретно, вот какую пользу дает, все вопрос в пользе. Если польза о том, что я... Ну, польза есть, смотрите, уж тоже, наверное, в сетях есть. В сетях очень легко прерывать общение. Да? Вот если мы с вами глаза в глаза разговариваем, как-то надо сказать, Лена, извините, мне надо, как-то уже неудобно. А в сетях, ну все, я пошел спать. Потом это обезличенное общение. Мы не видим чувства человека. Мы не, не видим его реакции. И это своего рода, по сути дела, я не знаю, какие будут последствия, но, судя по прогнозам, которые люди бьют в колокола, тут реальная проблема. Это, с одной стороны, это быстрота общения. Ему написать сообщение в Америке, его сразу получают. Uh -huh. А с другой стороны, люди уже не так ходят в гости. Что там в гости ходить? <laughs> Зашел в сети, у тебя он 30 Никто друз... не встигает ты там один за одним, если так все… Да, конечно. Доступно. Я всегда в общении, я uh -huh. в любой момент могу прийти в гости. И у меня вот были случаи встречи с друзьями из Фейсбука, несколько. Ну это другое, конечно, общение. Не хуже, не лучше, но другое. Оно уже требует ну, других эмоций, каких-то других тем. Поэтому, если человек общается, ну я думаю от этого вообще-то я считаю лично я. Ну не только я есть такие статьи, что вот таких зависимостей еще сложнее человека отвести. Чим від алконаркозавісимості. Як вести себе людям, чиї родичі, чи рідні, можливо, чоловік, діти, дружина весь час в екрані, весь час з телефоном біля комп'ютера? Я скажу одну, тік спеціалісту. Чи можна насильно людину лікувати добре від такої залежності? Насильно можна ізолювати, угу. можна проїжджати 3-4 місяці там, в якомусь реабілітаційному центрі і. Но понимаете, вопрос же не в том, как он будет там себя вести, угу. когда он закрытый. Вообще весь вопрос реабилитации зависимых людей в том, как он будет вести себя после. Угу. И вот это и часто родственникам кажется, что если его закроют на там на три полгода, это решит вопрос. Да, конечно, не без того, что некоторые за это время там все ну, с людьми же работают специалисты. Кто-то Начинает думать об этом. А кто-то просто сидит злой, обиженный на мир и только ждет, чтобы выйти и всем отомстить. Поэтому. Це, мабуть, неправильно в таких випадках, коли людина. Потрібно, чтобы людина сама розуміла, що, що своей поведінка є неправильним и сама хотіла позбутися. Это идеал. Понимаете, де угу. в том, что, опять же, есть є... Ну, всегда в мире есть два подхода: насилие или свобода. В моем опыте работы. от того, чтобы насильно кто-то бросал, я таких не знаю. Вот насильно именно вот путем какой-то агрессии, побоев или чего-то такое. Другой вопрос, есть другой вид, но вот это я бы не сказал насилие, это я бы сказал обучение взрослости. Когда человек оставляют один на один с его выбором. Конечно, может, женам некоторым это проще сделать, но матерям очень сложно. Ну, представьте себе, вот вам разговор с мамой конкретно. Вот что делать, он уже полдома вынес. Я говорю, ну не пускайте его домой. Так он начнет воровать, попадет в тюрьму. Пускайте. Так он вынесет все остальное. Не пускайте. Так я же мать, я должна его любить. Пускайте. Это круг. Где мать не может себе сказать честно. Ну, прими такую ситуацию. Пусть вынесет все с дома. Потом продай дом. Он его проиграет. Ну, станешься на вокзале с двумя чемоданами. Ну тоді може ти скажеш синок, ну от разві що чемодани можу продати, то тобі ж не хватить на ставку. Uh -huh. От я так сарказмом говорю, ну собственно, до того і доходити. А от якщо не добиратися до таких складних випадків, коли людина програє великі суми, коли просто людина приходить додому і просто вона, вона в екрані, тобто вона не спілкується з близькими, вона. В соцмережах, чем, возможно, там тут Понимаете, опять-таки дело в том, что любая зависимость, любая зависимость, когда человек в нее попадает, у него меняется система ценностей. Вот если для вас, для вас цена работа, да, вы ищите сюжеты, вы ищете каких-то людей интересных, пытаетесь создавать для зрителей какую-то картинку, чтобы ваша программа была интересной, то зависимому человеку неинтересно общаться и и, ну, есть хорошая пословица, насильным мил не будешь, да. Если там парню, девушке нравится какой-то там человек, и вот, ну, если вам нравится парень, да, вот просто через себя пропускать. И вот придет психолог и скажет, Лен, вы знаете, вот смотрите, у него там немного уха как-то вот, вы скажете, «А о чем вы говорите? Да не, вот внимательно посмотрите, вот давайте лучше со мной общаться. Так и с экраном. Для него родители... Это, это происходит медленно постепенно они как бы теряют ценность они есть они становятся предметами которые принесут там котлету сварят борщ дадут деньги а там этот мир и компьютер действительно он опасней химии я считаю он создает очень мощную иллюзию и там есть ну скажем пусть иллюзорная но реализация я выиграл битву Вот эти игры, где в онлайне за каждым, знаете, я забыл его название, так у меня был знакомый, он взрослый, человек семейный, он полностью ушел в эту игру, вплоть до потери семьи. Парень один приходил молодой, так там, кажется, зарабатывать можно. Он вроде играет, но он проходит уровни, ну я говорю, дуракам продает их. Ведь умные могут зарабатывать. Mm -hmm. и у него Таким не... самым залежным, да, так, да, его? да. И получается, что вот когда появляется другой мотив, то трудно сказать, зависимость это или нет. Да вот человек проходит, он умный. Он прошел 4 уровня, а кто-то сутками не может и три пройти. Он ему раз продал деньги. А тот же не может подумать, что он просто ну, глупый, чтобы пройти уровень. Ну не играйся, ты глупый. Нет, он будет деньги платить, купить умного, игру. Как часто люди сами до вас звертаются и говорят, у меня зависимость? Практически никогда. Первые обращаются родители. Угу. Очень редко сам человек звонит и говорит, у меня проблема. Это обычно люди, ну очень редко. Обычно звонок матери или жены. Вы работаете с матерью и дружиной, или работаете все-таки с той и Значит, в идеале, что опять я буду честно говорить, бывает очень редко более успешные э, случаи это когда вся семья ходит то есть первая консультация должны прийти как ну, вот, там, муж или жена там мать ну или там сын мать потому что все когда все члены семьи понимают с чем они имеют дело тогда им проще общаться а так как правило семья считает что у них нет проблем вот лечите его я говорю как ну ну я его, ну что его лечить вылечим его, у вас же останутся те же страхи, останутся те же... тот же контроль, вот контроль это, это, это вообще-то болезнь, которая практически неизлечима у родителей. Они все время контролируют. Употребляешь, контролируют, играешь, контролируют, не играешь, контролируют, долго не играешь, все равно контролируют. Треба послаб... послабить... Это легко трошки контроль. Не видел я родителей таких, что полностью избавились от контроля. Тут вопрос стоит больше в другом чтобы зависимость от контроля опять-таки не, не рушила семью. Понимаете, ну, ну, мы все друг друга где-то контролируем. Угу. Вопрос, стимулирует ли это отношение или разрушает. Поэтому вот. Давайте нагадаем правила безопасной поведенки с экраном. Чтобы не выникла зависимость. Есть такие какие-то правила разработаны? Если бы они были, то не было бы зависимости. Понимаете, никто не знает до конца, какой момент, через сколько лет, через сколько часов ежедневной игры вдруг человек теряет интерес к этому миру и переходит в другой? Единственное, что скажу, что это, конечно, должно носить характер ограниченный во времени, это должен быть некий смысл развивающий. То есть я смотрю, вот мне интересно там, допустим, ремонт в доме сделать, да? Я там пусть три дні просидів в інтернеті, посмотри і зробив. Це одно. Якщо в мене вдома розвалені, а я смотрю, як робити ремонт, ну це, мабуть, можна подумати, що тут є проблема. Я вам дуже дякую за розмову. Усім незалежності, вміння радіти життю і відрізняти справжнє від підробки. У студії працювала Олена Ляшенко. про ігроманію та інтернет залежність, розповів психолог Олександр Тимошенко. Дякую всім, хто з нами. До побачення.